Еріку, прокоментуйте, будь ласка, російську заяву про те, що можливо вони заборонять польоти Трансибірським маршрутом для авіагігантів? Ну, тяжка моська на слона. Це і все? Тобто <рес> що економічно, насправді, що економічно це значить для Росії, якщо 30 тисяч доларів платять за кожен рейс, приблизно таку, такі дані ми знаємо. Це ж які суми буде втрачати Росія? І чи насправді це так сильно вплине на авіаперевезення? Ну, с точки зрения самих самой России, они сильно много потеряют от этого в прямом финансовом ущербе, это может быть 10, 20, 30 миллионов долларов в год. В масштабах России это, это ничто. Больше гораздо будут потери психоэмоциональные, потому что авиакомпании, международные авиакомпании будут избегать Россию во многих параметрах. И больше на самом деле будут потери самих россиян, потому что еще меньше международных авиакомпаний будет залетать в Россию. Соответственно, и цены на авиабилеты в России, которые без того сумасшедшие высокие, очень высокие из-за да, отсутствия конкуренции, но они еще больше вырастут. Но это может быть политика Кремля, чтобы люди как можно меньше общались между собой, чтобы как можно меньше летали. Мы помним, что В советские времена и паспорта отбирали. Информационный центр отвлаштовать. Эрику, скажи, пожалуйста, а чем может Европа, например, заборонить этой полеты российским авиакомпаниям над над территорией Европы? Ну, в первую очередь, конечно же, это Аэрофлот, это госкомпания. Естественно, она может попасть под очередной пакет санкций. Другие, типа конца наверное, ну, наверное, не пострадают от такого запрета. А что може ну, это может дать, к чему это может привести, кроме того, что огромное количество пассажиров не сможет долететь до своих точек призначения? Это экономическая война, которую объявила Россия, Россия всему миру, пытаясь опираться на страны Юго-Восточной Азии, Китай и Латинской Америки. Очень шаткая опора, Ну вот какая война началась и... Я думаю, что просто Кремлю нужно как-то объяснить экономические проблемы России, которые, в которые она попала даже без, без украинских событий. Она уже там, там оказалась в экономических проблемах. Им нужно как-то объяснить это простым россиянам, эти проблемы. И, естественно, они сейчас объясняют это санкциями Запада. Эрику, скажите, пожалуйста, а какая будет найперша відповідь на возможную заборону летать транссибирским маршрутом? Как вы думаете? Ну, авиакомпании изменят, конечно же, свои маршруты, будут облетать. Это им обойдется в какие-то деньги, потому что любое удлинение маршрута это дополнительное горючее, плюс дополнительное время, полчаса, час, может быть, добавится какие-то дополнительные санкции Запад в ответ на это вряд ли будет принимать, все-таки они больше смотрят на ситуацию с Крымом и на Юго-Востоке.